Какой маньяк не любит аммиак? Ведь с аммиаком дюжи щелочнее. Забью я в трубку марочный табак и выйду в парк по сумрачным аллеям. Пересекая линию теней, я удаляюсь в поисках иного. Свирещет соловей среди ветвей, и к важной встрече все уже готово. А посреди шуршащих кущерей я брызну лихо спиртом нашатырным и крикну: «Выходи уже скорей!» Я буду неотступным и настырным. Послышится веселый перетреск под тяжкой мозолистой ногою. За ним придет адреналинов всплеск, и выйдет он с косматой бородою. В глазах печаль, в руках алебарда. Он смотрит из-под лобья ретива. Но мне не жаль того, что я сюда пришел через преграды и крапиву. Я осознаю то, что в этот миг переживания дружат с головою. Когда в лицо сопит косматый псих с зазубренной большой алебардой. И все проблемы станут по плечу, и тучи разойдутся в поднебесье. Вот то, чего я, в принципе, хочу. А солнце разыграется в полесье. Какой маньяк не хочет аммиак? Ведь с аммиаком просто веселее. Мелькнула тень. Я знаю, это знак. И я иду по сумрачным аллеям.